Всем доброго дня. Меня зовут Леонид. Хочу сказать, что в городе Мариуполе на улице Гранитной, которая является рекордсменом по лежачим полицейским, у нас их уже здесь два. И буквально недавно вырос еще и третий лежачий полицейский. Вот. Хочу вам хочу, чтобы вы обратили на него внимание. Данный лежащий полицейский он установлен с нарушением законодательства. А перед ним не нанесена разметка. Он не желтого цвета. Он установлен не по ГОСТу. И вот к чему это может все привести. Хочу обратить ваше внимание на сдвинутый кусок асфальта. Бывший лежащий полицейский, который был сдвинут, скорее всего, проходящим транспортом. Водитель, которого не видел Здесь лежачего полицейского, который не знал, что он здесь находится. И посмотрите, насколько сдвинулся этот кусок асфальта. Представьте, какой был удар, что данный кусок асфальта отлетел. И все это благодаря нашей власти и нашим дорожным службам. Хочу обратить ваше внимание, что каких-либо знаков, предупреждающих о том, что на пути у автолюбителя лежит устройство снижения скорости, нет. И даже знак пешеходный переход ну, частично закрыт ветками. От лица дорожного контроля хочу пообещать, что всем автомобилистам, что все законно установленные в городе Мариуполе устройства принудительного снижения скорости, мы постараемся, мы и мы приведем в соответствии с ГОСТом, в соответствии с законодательством, на них нанесут желтую разметку, а, а и перед ними нанесут разметку, установят все знаки и приведут в соответствии с законодательством.